Всем привет! Если вы меня сейчас слышите, это значит только одно, что вы со мной на правильном канале. На канале, где мы для вас приготовили очень много интересной и полезной информации из сети. Зима уже близко. В это время года люди часто подхватывают респираторные заболевания, такие как бронхит. Острая его форма может протекать безболезненно, а может серьезно повлиять на здоровье и стать опасной для жизни. Вот что вы можете предпринять на начальных стадиях заболевания дома. Первое. Пить больше воды. Введите в привычку употребление 1 стакана воды каждые 2 часа. Это поможет вам сократить количество слизи и расширить бронхи. Второе. Приготовить домашнюю мазь от простуды. В стеклянной банке смешайте одинаковое количество оливкового и кокосового масла, пчелиного воска. Плотно закройте банку крышкой, взболтайте смесь, положите банку в кастрюлю с холодной водой, поставьте ее на огонь. После закипания воды выньте банку из кастрюли, откройте ее и перемешайте смесь. Охладите ее, но не до твердости. Добавьте несколько капель эфирного масла мяты и эвкалипта. Дождитесь, пока смесь полностью охладится и затвердеет. Третье. Дышать паром. Давний рецепт наших бабушек – подышать над сваренной в мундирах картошкой, как вариант дышать над горячей водой с добавлением эфирного масла, эвкалипта или сосны. Эвкалипт – это антибактериальное средство, он размягчает слизь, масло сосны – отхаркивающее средство, которое избавляет от мокроты. Четвертое. Употреблять в пищу кайенский перец. Эта приправа способна творить чудеса с волосами и кожей. Благодаря веществу капсаицину перец имеет острый жгучий вкус. Он отлично очищает заложенный нос и легкие от накопившейся слизи. Пятое. Использовать эфирное масло орегано. Орегано не только ингредиент для пиццы, его рекомендуют при бронхите, потому что он имеет антибактериальные свойства и поддерживает здоровье бронхов. Шестое. Смесь имбиря и гвоздики. Все ингредиенты в этом рецепте хорошо борются с простудой и укрепляют иммунитет. Налейте в кастрюльку 2 литра воды и поставьте на огонь. Добавьте в воду щепотку корицы, 10 палочек гвоздики и столовую ложку тертого имбиря. Перемешайте смесь, доведите ее до кипения, прокипятите несколько минут. Пейте отвар горячим. И седьмое. Употребляйте чеснок. Правильно. Чеснок – это и антивирусное средство, и натуральный антибиотик. Но как следует употреблять чеснок при простуде? Попробуйте такой рецепт. Налейте в кастрюльку 250 мл молока. Добавьте к нему столовую ложку измельченного чеснока. Доведите смесь до кипения, дайте ей покипеть несколько минут. Перельейте в стакан, употребляйте горячим. И восьмое. Не забудьте про мед. Добавьте 1 чайную ложку меда в горячий чай или горячую воду с лимоном для избавления от воспаления в горле. Ну что же, вот такие вот народные рецепты специально для вас, чтобы вы не болели. На этом у меня все. Более детальная информация есть на нашем сайте. Так что подписывайтесь, раскидывайте это видео вашим друзьям и близким. И если вы нашли здесь для вас очень полезную информацию, с вас, конечно же, лайк. Не забывайте нажимать на колокольчик и будьте здоровы. Всего вам самого хорошего. Услышимся.